продолжаем цикл передач, основанных на материалах контрольной палаты, которая занимается осуществлением финансовой проверки расходования средств республиканского бюджета. В сегодняшней передаче мы вам расскажем о деятельности фирмы «Абхазэлектромонтаж», которая занималась сменой троллейбусных линий на Маяке, а также о том, какие нарушения были выявлены при ремонте Пшапской спортивной школы. В августе 2014 года в результате урагана была значительно повреждена троллейбусная линия по маршруту Маяк-Тхубун. И для ликвидации последствий стихийного бедствия руководство страны поручило Министерству финансов выделить администрации Сухума денежные средства из резервного фонда президента, а именно 30 миллионов 545 тысяч рублей на смену контактной линии. В ноябре 2015 года распоряжением премьер-министра был объявлен конкурс и создана комиссия при Кабинете министров, в которую вошли вице-премьер, он же руководитель комиссии, министр финансов и экономики, начальник управления по энергетике и транспорту и начальник управления капитального строительства. Стартовая стоимость работ по ремонту троллейбусной линии составляла 43 миллиона 343 тысячи рублей. Для участия в открытом конкурсе претенденту необходимо было предоставить пакет материалов. Это учредительные документы, лицензия, предложение, удешевляющая стоимость работ, гарантийные обязательства, сроки исполнения подряда, условия оплаты, а также сведения о ресурсах организации. Речь идет о спецтехнике и специалистах, которые должны были проводить данный подряд. На конкурс подали заявку 4 организации, в числе которых МУП «Троллейбусное хозяйство» города Сухум. Из протокола заседания комиссии следует, что наиболее выгодное предложение представило общество с ограниченной ответственностью «Абхазэлектромонтаж». Было объявлено 32 миллиона 507 тысяч, что на 25% было дешевле заявленной суммы. Также сроки выполнения работ 4 месяца, гарантийные обязательства давались после завершения работ 18 месяцев. Также была приложена справка о наличии необходимой техники, в том числе 2 автомобиля марки «Судзу», это автовышки, 3 автомобиля «Газель Фермер», автомобиль грузовой на базе ГАЗ, автокран на базе КАМАЗа и манипулятор «Валдай». Управление Горстрой администрации Сухума заключило государственный контракт с фирмой «Абхазэлектромонтаж» на капитальный ремонт троллейбусной линии Маяк-Тхубун на сумму 32 миллиона 507 тысяч рублей. Был определен и срок выполнения работ – 4 месяца. По этому договору управление Горстрой столичной администрации поэтапно перечислило «Абхазэлектромонтажу» сумму в 22 миллиона 213 тысяч рублей, и фирма приступила к работам. На основании решения коллегии контрольной палаты в декабре 2016 года проведено внеплановое контрольное мероприятие «Проверка эффективного и целевого использования ООО «Абхазэлектромонтаж» бюджетных средств, направленных на смену контактной линии по маршруту Маяк-Рынок». В числе прочих нарушений инспекторы установили, что нет проектно-сметной документации на предложенную сумму в 32 миллиона 507 тысяч рублей, в связи с чем не установлено, за счет чего было произведено уменьшение стоимости выполняемых работ. Несмотря на то, что руководству ООО «Абхазэлектромонтаж» своевременно было предоставлено уведомление о начале проведения контрольного мероприятия, в офис инспектором контрольной палаты, то есть нам попасть удалось не сразу. В связи с тем, что ООО «Абхазэлектромонтаж» своевременно не произвел оплату арендной платы, арендодатель сменил замки. После того, как мы уже попали в помещение, директор ООО «Абхазэлектромонтаж» нам сообщил, что бухгалтерские документы он представить нам к проверке не может, у него нет бухгалтера и бухгалтерию он не вел, отчетность им не сдавалась. МНС по городу Сухум была представлена информация, что последняя проверка ООО «Абхазэлектромонтаж» проводилась в 2012 году, а в феврале 2016 года МНС по городу Сухум не удалось провести проверку, поскольку руководителя организации не было и доступа к первичным документам, соответственно, тоже не было. На запрос контрольной палаты в РО МВД о имеющейся в наличии технике ООО «Абхазэлектромонтаж»
а нам пришел ответ. За ООО «Абхазэлектромонтаж» значится 1 единица техники. Это УАЗ-390945. Управление Госстроя, являясь заказчиком согласно условиям контракта, должно осуществлять контроль и технический надзор на объекте. Однако управлением также нам не были представлены ни акты скрытых работ, ни акты выполненных работ. Также не применялись штрафные санкции за несвоевременное выполнение работ. В ходе контрольного мероприятия нами был произведен визуальный осмотр проделанных работ, в результате которого установлено, что новые опоры из стальных труб установлены, провод протянут частично, а также частично произведен демонтаж старых опор. Согласно информации, представленной управлением Горстрой, при проведении работ на объекте ООО «Абхазэлектромонтаж» повредили каналы связи в 115 местах. Материалы проверки были переданы в прокуратуру. Согласно акту контрольной палаты, условия контракта исполнителем не были выполнены. Сроки сдачи объекта переносились несколько раз. На запрос в налоговую службу по городу Сухум была представлена информация, что Абхазэлектромонтаж в течение 2015-2016 годов не предоставляет финансово-хозяйственную отчетность, не сдает балансы, а также приостановлено обслуживание счета фирмы в банке. У нас возникает вопрос, по каким критериям комиссии было отдано предпочтение организации с долговыми обязательствами, кредитными обременениями и закрытыми счетами в банке. Также проверкой было определено, что отсутствовала проектно-сметная документация на заявленную сумму. К пакету документов на проведение конкурса была представлена фиктивная справка. Отсутствовали документы, подтверждающие произведенный расход в сумме 22 миллиона 213 тысяч рублей. Не было вообще никаких оправдательных документов. Данный факт мы квалифицировали как в отчете как неэффективное использование бюджетных средств, выделенных из резервного фонда президента. Хотя в первоначальной смете предусматривался демонтаж старых опор, также неизвестна судьба контактной троллейбусной линии, демонтированная, которая в общем объеме более 10 тонн. Это контактная линия с большим содержанием меди. Свой отчет коллегия контрольной палаты направила в парламент Абхазии, президенту республики. Также отправила информационное письмо министру финансов, премьер-министру, министру экономики. Были проинформированы о ситуации глава администрации города, председатель городского собрания. А все материалы проверки контрольная палата направила в Генеральную прокуратуру. За комментариями мы обратились к бывшему руководителю управления Горстрой Тимуру Агрба, на которого непосредственно и был возложен контроль за исполнением работ. Он сообщил, что в конкурсной комиссии Горстрой не участвовал, хотя не раз ходатайствовали, чтобы их специалистов включили в состав комиссии, так как впоследствии именно Горстрою выступать заказчиком. Но в итоге отбор подрядной организации прошел без них. Им прислали результаты конкурса и поставили перед фактом, что надо заключить договор с ООО «Абхазэлектромонтаж». Мы изучили эту организацию, сделали запросы в разные инстанции, после чего писали замглавы администрации. На тот момент писал письмо президенту о том, что эта фирма, которая выиграла конкурс, ненадежная, что администрация города ходатайствует, чтобы эти работы выполняло троллейбусное управление, так как это их хозяйство, да, специализированная организация и так далее. Но в итоге получилось так, что нам пришлось заключить контракт с этой организацией, которая выиграла конкурс. Если мне не изменяет память, это было в декабре 2015 года как раз таки. Заключили договор. Подрядная организация представила нам контракты свои с поставщиками, в которых было указано, что в случае финансирования этих материалов, да, если подрядная организация оплачивает материалы поставщикам в 2015 году, то стоимость у них будет, соответственно, та, которая была указана в контрактах.
Что еще хотел сказать? Сметная стоимость этих работ по сметной документации у нас составляла там порядка 42 или 43 миллионов рублей. Контракт мы заключали с тендерным понижением, то есть применили коэффициент тендерного понижения. Он составил там 32,5 миллиона рублей. Это сумма, которую эта фирма указывала в конкурсе, что за эту сумму она построит эту линию. То есть что получилось? Мы, согласно нашего контракта, должны были в 2015 году, в конце 2015 года профинансировать, заплатить аванс на проведение этих работ. Первое, мы не смогли профинансировать в 2015 году подрядная организация. Они писали нам письма о том, что в случае, если они в 2015 году не закупят материал, то в 2016 году у них уже пойдет удорожание там, и так далее. Более того, контракт был заключен со сроком выполнения 3 месяца. И насколько мне, если мне не изменяет память, то мы смогли заплатить сумму аванса только в феврале или в марте 2016 года. Поэтому было подписано дополнительное соглашение о продлении сроков. То есть тут особых на этом этапе вопросов к подрядной организации не возникало, потому что мы, как заказчики, не смогли вовремя профинансировать данное мероприятие. Ну и после того, как мы профинансировали, заплатили аванс, подписали дополнительное соглашение о продлении сроков реализации этого мероприятия. Начались работы, в принципе, на первом этапе вроде бы неплохо. Привезли все необходимые материалы, опоры, там, контактные линии и так далее. Все, что было необходимо. Мы ездили на их склады, проверяли, все актировали. После чего начались непосредственно монтажные работы. Вот тогда и столкнулись там с определенными проблемами. В какой-то степени не устраивало качество выполняемых работ. Где-то мы, подрядной организации приходилось переделывать то, что уже было сделано. А в конце контракта, не в конце, там уже практически работы не велись. На объекте люди не работали. Директор этой организации сам, приезжали на объект, он там сам со своими 2-3 рабочими монтировал эти. Но вы знакомы с выводами контрольной палаты? Вы читали вот то, что они сделали заключение, когда они сделали визуальный осмотр? Они очень много нарушений выявили, при том, что у этой организации, как вы уже сказали, что она сомнительного характера, что не было никакой балансовых отчетов за то время, что они существуют. И даже то, что в 115 местах не повредили каналы связи, когда они устанавливали, прокладывали линию троллейбусную, видимо, меняли столбы. Вы знаете, как на тот момент, да, я помню, я читал отчет контрольной палаты, конечно, там есть много объективных факторов, которые там они описывают, но что я хочу сказать, там нигде, по-моему, не указано то, что государство не выполнило условия контракта, то есть в декабре 2015 года государство должно было профинансировать это мероприятие, а профинансировало в 2016 году, март месяц, да? То есть первое нарушение, которое в этом контракте было, это то есть заказчик не выполнил свои обязательства перед подрядной организацией. Единственное, что мы требовали с подрядной организации в момент подписания контракта, это справку об отсутствии задолженности перед налоговыми органами. Эту справку он нам предоставил. Что мы еще у него Он предоставлял акт выполненных работ? Акт выполненных работ он предоставлял на каждом этапе строительства, но мы его не подписывали. Объясню почему. Потому что в период строительства этой линии мы привлекали часто и директора троллейбусного управления, и специалистов, которые там работали. Они нам говорили, что на данном этапе не стоит подписывать акт выполненных работ, потому что, допустим, он приносил, я помню, акт выполненных работ, когда установил все опоры.
Он установил все опоры, принес акт выполненных работ, мы посчитали, но его не подписали. Объясню почему. Потому что специалисты из троллейбусного управления нам сказали, что когда они начнут вешать эту линию уже на эти опоры, ну, опоры могут повредиться. Если они установлены некачественно их, или неправильно, тогда этот акт выполненных работ будет некорректен. Поэтому мы решили, что когда он выполнит основной объем работы, когда уже никаких вопросов не возникнет ни у троллейбусного управления, ни у заказчика, тогда мы и подпишем этот акт. В принципе, такой необходимости острой на подписании промежуточных актов выполненных работ там не было, и я тоже, честно говоря, не вижу. Когда мы с ним расторгали контракт, да, мы посчитали все, что он сделал, то, что мы приняли. Что-то мы приняли, что-то мы не приняли, потому что троллейбусное управление тоже переделывало там кое-какие моменты. То, что мы приняли к выполнению, то мы и подписали на момент расторжения контракта. Ну и дальше уже троллейбусное управление. Выходит все-таки, что троллейбусное управление переделывало, да, его работу? Какой-то да, конечно. Да. А вы сталкивались вообще после того, как вы уже расторгли с ними контракт, с этой организацией, она сейчас существует, вы ничего не можете сказать? С этой организацией я не сталкивался больше. Более того, я директора этой организации последний раз видел, когда мы расторгали с ним договор. Можно сказать, что он добросовестно выполнял те обязательства, которые он взял? Если бы он добросовестно выполнял свои обязательства, я думаю, что у нас с ним проблем никаких не возникало бы. Он бы достроил троллейбусную линию, а не троллейбусное управление достраивало бы и исправляло бы эту ситуацию. По словам Тимура Агрба, по завершении определенной части работ Горстрой обратился в кабинет министров и ходатайствовал о том, чтобы разорвать контракт с этой организацией, так как в установленный график они никак не вписывались. Оценив выполненные работы на 29 миллионов 600 тысяч рублей, далее был заключен договор с троллейбусным управлением, которое уже доделывало, а в некоторых местах и переделывало линию. Мы связались по телефону с нынешним и прежним руководителями МУП троллейбусное управление, чтобы попросить их более детально рассказать нам о той ситуации. Но, увы, они отказались от интервью. В архиве абхазского телевидения сохранился комментарий тогдашнего директора троллейбусного управления за 2017 год. Провели немало работы, честно говоря. Пришлось много чего поправить, исправить, изменить. Это место, угол проспект Мира имама Шамиля. Начиная отсюда до 12-й школы, и с 12-й школы до начала стадиона центрального нашего, линия полностью готова. Осталось нам с угла стадиона до имама Шамиля. Разыскать директора фирмы «Абхазэлектромонтаж» Давида Накопья нам тоже не удалось. Стоит отметить, что к 2017 году троллейбусная линия уже функционировала, но объект не был введен в эксплуатацию, так как, согласно сметной документации, пока все мероприятия не реализуются, акт ввода в эксплуатацию не подписывается. Интересно, что и по сегодняшний день объект не принят на баланс троллейбусного управления и до сих пор считается незавершенным. Причина – подрядная организация не демонтировала старые опоры, потому что на них установлено освещение. Возникает вопрос, имеет ли право троллейбусное управление эксплуатировать, пока акт ввода не подписан. Подводя окончательные итоги проверки, контрольная палата указала в своем акте, что бюджетные средства в сумме 22 миллиона 213 тысяч рублей были использованы неэффективно. По этому материалу была проверка прокуратуры, Сухумская городская прокуратура занималась этим. Я помню, мы ездили с прокуратурой, считали эти опоры, все детали, которые были указаны. Прокуратура там не увидела состава преступления, и никакого уголовного дела не было возбуждено, потому что как со стороны подрядной организации, так и со стороны заказчика в плане финансирования данных мероприятий не были соблюдены все условия контракта. Конечно, мне бы хотелось тоже, чтобы данная линия немного по-другому была построена, но мы не выбирали подрядную организацию. Более того, мы писали письма, что мы не хотим с этой подрядной организацией заключать договор. Но
нас тогда не услышали, и мы работали с тем подрядчиком, которого нам навязали. На наше обращение в Генеральную прокуратуру о принятых мерах по данному факту мы получили ответ, что прокуратурой города Сухум было принято решение об отказе в возбуждении уголовного дела в отношении руководителя «Абхаз-Электромонтаж» за отсутствие состава преступления. Но так как это социально значимый объект, троллейбус — это бюджетный вид транспорта, данный объект находился на контроле председателя контрольной палаты. Объект в течение 1,5 месяцев был сдан в попыхах в спешном порядке, и его запустили с массой недоделок. Объект функционирует, но, по словам эксплуатирующей организации, объект до сих пор считается незавершенным и, соответственно, не стоит на балансе. Для проведения капитального ремонта здания спортивной школы в селе Пщап Гулрыпского района в марте 2016 года был подписан контракт на сумму 6 миллионов 920 тысяч рублей между Управлением капитального строительства и фирмой «Мастерстройкласс». Финансирование проводилось за счет средств республиканского бюджета. По контракту срок выполнения работ 18 августа 2016 год. В рамках проверки эффективности и целевого использования бюджетных и полученных внебюджетных средств в 2018 году Управлением капитального строительства, инспекторами контрольной палаты в присутствии главы администрации села Пщап и тренера по боксу был проведен визуальный осмотр капитального ремонта здания. Согласно составленному акту, инспекторами выявлены следующие нарушения. На момент проверки выполнено работ на 5 миллионов 101 тысячу рублей. Следует отметить, что инспекторами контрольной палаты не удалось связаться с представителями фирмы ООО «Мастерстройкласс», ни с генеральным директором, ни с главным бухгалтером фирмы. Со слов главы администрации села Пщап Гулрыпского района, генеральный директор Хачатурян на момент проведения контрольного мероприятия находился за пределами Республики Абхазия. Инженер технадзора Управления капитального строительства Республики Абхазия Бигвава отказался присутствовать на выездной проверке. В свою очередь, последним были приняты акты выполненных работ, за исключением ремонта фасада, по капитальному ремонту здания спортзала в селе Пщап Гулрыпского района. Выездной проверкой выявлено расхождение по фактически выполненным объемам и видам работ с принятыми актами выполненных работ, а именно по разделу 8 проемы. В установленных проемах в трехстворчатые окна не установлен стеклопакет в 32 мм, а укомплектованы одинарным стеклом. По разделу 1 круглые колодцы из сборного железобетона не установлены в сухих грунтах и лежат на прилегающей к спортзалу территории. По разделу 7 полы. Напольное покрытие помещения спортзала выложено из досок, которые местами поднялись, пол деформировался и пошел волной. По разделу 6 водоснабжение. Должен был быть установлен водонагревательный бак на 200 литров трехфазный. При визуальном осмотре не был обнаружен. Также в некоторых служебных помещениях не завершена работа по отделке стен керамической плиткой. В результате осмотра было выявлено, что работы и объемы, принятые заказчиком актами выполненных работ, так называемыми КС-ками, не соответствуют фактически выполненным работам, либо работы вовсе не были выполнены. Также следует отметить, что практически во всех помещениях, то есть это и в самом спортзале, в переодевалках, в уборных, в душевых, довольно-таки большая площадь штукатуренных и окрашенных стен покрыта плесенью и сыростью. Уже в 2019 году Кабинет министров принял постановление о перечне объектов, подлежащих строительству, ремонту и реконструкции в том же году за счет средств республиканского бюджета. И в этот перечень была включена Пшапская спортивная школа. Инспекторы контрольной палаты второй раз проверили данный объект. В 2019 году дополнительно было профинансировано порядка 324 тысяч рублей. Это несмотря на то, что имелась задолженность строителей, то есть не были выполнены работы
на миллион, ну, с небольшим хвостиком. Вот. И хочется отметить, что когда мы проводили визуальный осмотр, значит, состояние было неудовлетворительное. Как отмечали мои коллеги ранее, спортзал был непригоден к эксплуатации, то есть там был грибок, там в некоторых местах были подняты полы, крыша протекала. Вот. И поэтому как бы он не был пригоден к эксплуатации. Хочется отметить тот факт, что проведенной ранее проверкой, вот мои коллеги уже говорили об этом, было отмечено неудовлетворительное состояние этого объекта. Но после нашей проверки мы выезжали на объект, и было отмечено, что состояние объекта ухудшилось. То есть был фотоотчет приложен и к предыдущей проверке, и к нашей тоже, где четко видно, что состояние объекта было изменено и не в лучшую сторону. По итогам выездной проверки контрольная палата написала акт, а выявленные нарушения квалифицировала как неэффективное использование бюджетных средств. Поэтому материалы проверки направили в Генеральную прокуратуру. Это контрольное мероприятие было проведено в рамках УКС, и материалы по данному эпизоду наряду с другими материалами были направлены в Генеральную прокуратуру. Спустя некоторое время мы обратились в Генеральную прокуратуру. По данному факту был получен ответ, что в 10 метрах от объекта на возвышенности имеется металлическая цистерна для воды. И из-за протечки труб под цистерной образовалось болото, и здание спортзала подвергается постоянному подтоплению. Иначе говоря, нашли виновника. И в настоящее время недостатки по данному объекту устранены. Речь идет о мае 2018 года. Это, мягко говоря, не соответствовало действительности. В марте 2019 года в разрезе внепланового мероприятия по составлению финансовой экспертизы мы еще раз попали на этот объект, и ситуация была еще более запущенной. Забегая вперед, скажу, что мы месяц тому назад посещали этот объект, здание Пщапского спортзала. Деревянный пол был из-за непригодности полностью демонтирован и заменен резиновыми плитками. И также был установлен боксерский ринг. Но эти работы были проведены усилием и средствами местных жителей, которым помогли спонсоры. К сожалению, санитарное состояние здания из-за плесени и грибков оставляет желать лучшего. Мы связались с представителем УКС, который осуществлял технический надзор за исполнением ремонтных работ, но он отказался прокомментировать сложившуюся ситуацию. Связаться с директором фирмы «Мастерстрой Класс» Андреем Хачатуряном не удалось, так как он не находится на территории Абхазии. Наша съемочная группа побывала на самом объекте в Пшапской спортивной школе. Полагаем, комментарии здесь излишни.
Арташеса Тополян должны были назначить директором спортшколы, когда подписали бы акт ввода здания в эксплуатацию. Пока же он условный смотритель зала. По его мнению, главная ошибка строителей заключается в том, что они не заложили в смету проведения дренажной системы, так как почва здесь глинистая и удерживает влагу. Вокруг здания и под ней стоит вода, и не только в плохую погоду. Также строители не предусмотрели вентиляцию пола, поэтому настил в помещении быстро прогнил. Нас приглашали, когда уже какие-то работы были выполнены. Мы приходили, осматривали, все было красиво, добротно и, естественно, соглашались с этим. Но мы не могли предположить, что пол так очень рано может сгнить в течение 2 лет. Кто бы мог предположить, что плитки начнут шататься, там, ломаться, все такое. На первый взгляд все было красиво, хорошо, и все на этом. Я не компетентен в этих вопросах строительства. Это должны сами строители были учитывать факт, то, что может произойти. Может пол там... Например, строитель, который пол делал, он мне сказал, этот пол, говорит, где-то в течение 5 лет. Я вам даю гарантию, но... К сожалению, до 5 лет он даже не сумел дотянуть. В течение 2,5 лет он испортился. А этот пол откуда? Ну, этот пол, как бы, спонсоры помогли нам вот так вот. Уже сами своими силами. Да, санитарный узел тоже все на месте, но вы сами видели, как плитки пошатываются. Но это уже некачественное строительство. Просто-напросто. Ну, можно доработать, сделать ремонт, все такое, но... А вот и та самая металлическая цистерна для воды в 10 метрах от объекта, который указал главной причиной некачественного ремонта в письме премьер-министру генеральный прокурор Зураб Ачпов в 2018 году. В письме говорится, что из-за протечки труб под цистерной образовалось болото, и учитывая, что грунт вокруг здания глинистый, спортзал подвергается постоянному подтоплению. Сейчас я вам зачитаю выдержку из этого информационного письма Генеральной прокуратуры премьер-министру. Согласно пояснениям начальника технадзора УКС и генерального директора ООО «Мастерстройкласс», по данному поводу с главой администрации Силапшап была достигнута договоренность о проведении работ по устранению утечки воды из цистерны. Одновременно имеется договоренность по созданию частичного дренажа вокруг здания с целью устранения постоянной сырости под и вокруг здания спортзала. Данные виды работ не были предусмотрены дефектным актом и сметой. Однако после обнаружения в ходе ремонтных работ стороне заказчика было сообщено о необходимости проведения дополнительных работ, которые требовали дополнительных вложений, так как средств, предусмотренных на непредвиденные расходы по смете, на проведение данных работ было недостаточно. По данному вопросу были проведены консультации в кабинете министров, однако там не смогли изыскать дополнительные источники финансирования. Все дополнительные работы, необходимость проведения которых возникла при окончании работ, проводятся за счет подрядчика, не выходя за рамки средств, предусмотренных сметой. В настоящее время все указанные в акте проверки контрольной палаты недочеты при проведении ремонтных работ устранены. Это было письмо, которое адресовала премьер-министру Генеральная прокуратура в 2018 году. Стоит отметить, что на сегодняшний день здание не введено в эксплуатацию, а это значит не закреплено за определенным ведомством, которое несло бы ответственность за сохранность объекта. А пока таково положение дел, ситуация все больше будет ухудшаться. Пока не стоит ни на чем балансе. Вот ведется расследование. Почему так, почему эдак. Ну, не знаем, кто его возьмет на баланс. И даже вот так вот, пока висит в воздухе. Нам говорили, что не надо заниматься, пока спортзал не сдан. Ну, а когда было и где было заниматься? Вот дети бегают, допустим. Мы сказали, что если что-то ребенок поломает, допустим, дети что-то поломают, мы за это отвечаем. Это же видно наяву. Визуально можно определить, что там ребенок поломал, а что испортилось от самого этого строительной компании, как говорится. Вот, если дети поломают что-то, мы сами устраним. А то, что вот ломается там или портится, кто виноват? И зачем мы должны страдать от этого?
столько времени ждать, когда они будут вести расследование. Может, это десятки лет продлится. За это время здание может само просто обрушиться, если не открывать двери и окна, не проветривать. Устранены ли все недочеты, которые упустила подрядная организация при проведении ремонтных работ, указанные в акте проверки контрольной палаты, как заявляла Генеральная прокуратура на тот момент? Сказать сложно, так как сегодня никто не хочет брать на себя ответственность, а подрядчик покинул Абхазию. С другой стороны, если бы все недочеты были бы устранены, то и ситуация в спортзале сегодня была бы иной. Так что судите сами. На сегодня это все, что мы успели рассказать вам в рамках одной передачи. Мы впредь будем информировать вас о результатах проверок контрольной палаты. Все материалы по итогам проверок находятся в свободном доступе на официальном сайте палаты.